Скорую-то вызвали хоть нет? С той стороны лей! Блять, я одного глушителя нет. Что тут блядь, а? А мне тут здесь стороны! Во, давай ближе! Скорую-то хоть вызвали нет? Да там живой еще! Нет! Что-то буксировать его делать! А ну, подъедь, неплохо! Плохо, плохо! Блять, ни один глушитель не работает, блядь, ебаный в рот, блядь. Вот я говорю! Кусейку, блядь, кусейку! Блядь, мы его не ставим все равно, блядь. Че? Открывай, с той стороны лей! С той стороны! Тросом дерни! Давай. Давай, быстрее, давай сюда, мужчину! Давай, Илю, подгоняй, давай, друг! Лево. Блять, кабина загорелась, все, блядь. А ни один напишите не работает. Сколько дергали, блядь? Секунду выдерни. Все. Стой, вызвал хоть? Блядь, здесь же пожарки в колхозе есть, блядь, ебаный рот, блядь. Пиздец, блядь.